наша секция стриптила. Сегодня я вам про нее расскажу. Подходите. Добрый день, компания Аверсагра рада приветствовать вас на выставке Агроэкспо 2021. Также с нами наша секция стриптила, стенд, это готовая секция. Сегодня я вам про нее расскажу. Подходите. Это аналог американского Ether Maverick. Мы вдохновлялись именно им. Он немножко модернизован, доработан. Начнем с прорезного диска. Это сталь Hardex. Высокопрочная, износостойкая. Наше производство. Есть цельный диск, есть диск ромашкой. Также опорные колеса здесь цельнометаллические, мы же можем поставить с резиновым бандажом. За поднятие и жесткость всей секции отвечает именно эта пружина. Отрегулировать можно, сняв шпильки и э, натянув пружину. Дальше за разрезным диском у нас идут очистители ряда. На данной секции очистители ряда идут по типу акулевого зуба. Глубину обработки также можно отрегулировать, достав шпильку и опустив. Они отвечают за ширину секции. В принципе, также можно отрегулировать ширину секции этими разъемами. Откручиваем очиститель ряда, переставляем его шире, точно так же с этой стороны. И таким образом у нас полоса получается шире. За очистителями ряда у нас идет анкер. Мы прислушались к фермерам и сделали его ярко-красного цвета, чтобы он выделялся. Если же анкер упирается в камень, например, или в какую-то преграду. Благодаря этой пружине он оттягивается назад, обходит преграду и возвращается в рабочее положение. Также регулируется по высоте. А какая максимальная глубина работы анкера? Максимальная работа глубины обработки и работы анкера до 35 сантиметров. Сзади анкера у нас две трубки под сухие удобрения и под жидкие. Поначалу было наоборот. Была проблема в том, что налипала земля, забивалась трубка. И мы модернизировали секцию, поменяв их местами. Ширина колеи на данном агрегате изменяется. Попускаем гайку, попускаем болты здесь, растягиваем. Тут затянуто, вот так. Ширина вплоть до 25 сантиметров получается. Также за анкером у нас идут волновые диски. Они не формируют такую плужную подошву, как обычная ромашка. И у них регулируется угол атаки. Точно так же. Попустили гайку и выгнули так, как вам нужно. 6 градусов в одну сторону, 6 градусов в другую. того получается 12. Также за турбодисками у нас идет прикатывающий каток. Можем поставить как такой, так и чикен трекер. За копирование рельефа отвечает пружина на растяжение. Также компания Аверсагра хотела поблагодарить тех, кто подходил к нам на выставке, оставлял хорошие отзывы, интересовался нашей техникой. А у тех, у кого не получилось приехать, задавайте нам вопросы, звоните, пишите, оставляйте комментарии. Мы рады с вами работать. Спасибо за доверие.